Север. Есть 300 метров вперед. Мишка, 55-й прием. На приеме. Ти бачиш, зліва від горба високий стовп такий посеред села. Про який горб кажеш? Не бачиш, який горб. Це село, справа від села горб. Зліва почти зразу самий високий стовп на селі. Бачу, там біля нього якась будка. Оце від цим стовбом зліва, бачиш? За цим стовбом зліва бачу якесь строєння. А чуть-чуть лівее бачиш, що поля виглядається. Желтое поле и зеленое. А вот два поворот. Еще раз Мишка, я гранит прием. Гранит в запале. Да. Я, блядь, вообще вот тут руками и ногами на дороге напротив него стою, отсюда охуенно видно. Мишка, я гранит прием. Я прием, свою сторону. Вот она полная, башни.
стовп такий посеред села. Про який горб кажеш? Не бачу, який горб. Це село, справа від села горб. Зліва почти зразу самий високий стовп на селі. Бачу, там біля нього якась будка. Оце від цим стовбом зліва, клас, бачиш? За цим стовпом зліва бачу якесь строєння. А чуть-чуть лівее, бачиш, що поля виглядається? Це жовте поле і зелене. А вот два поворот. Ага, это заснули. Еще раз говорю. Свет на напорный Мишка, я границ прием. На прийомі. Ты видишь, блядь? Вот село-то. Бачу башню. Бачу поле строєння. Ведем огневой бой, ведем огневой бой. Веду огневой бой. Я на улице. Скажи ему, чтобы он показал тебе, где забава стоит. Есть в забаве. Мишка, ты видишь, где забава стоит? Не, не видно, надо сдать назад, мы сейчас назад стоим. Блядь, спроси у солдата, где забава стоит. И есть туда к забаве. 13 его осталось. Нас Всё, осталось. Плюс у нас Всё, еще два кота. вооружение. К вам? Мишка, я границ прием. Границ забавить. Да. Я, блядь, машину тут руками и ногами на дороге напротив него стою, отсюда охуенно видно. Мишка, я границ прием. Я стрелял в свою сторону. Вот она полная, башни. Разрывы видел, разрывы. Мишка, ты их видишь? Вижу границ, вижу, подожди. Мишка, я границ прием. На приеме.
Они прекрасно тебя слышат, понимаешь? Прекрасно тебя слышат. Кстати, их подавай, я буду с ними